Добрый день, доброе утро, доброе и бодрое. Потому что, видите, сегодня погода у нас 22 мая 2022 года. Я вам скажу, сегодня не майская погодка, температура воздуха на табло стоит 18 градусов, время 10 часов утра, температура моря 14 градусов. Меня зовут Вячеслав Шиблев. Подписывайтесь на канал, кто не подписался. Вот посмотрите, как все тепло одетые. В курточках, в жилеточках. Ну вот что такое? Вот в этом году у нас, я вам скажу, погода это что-то с чем-то. Я не знаю, что за беспредел в погоде творится. Но вот видите, никого нет, никто не загорает, никто не купается. Купаться запрещено, на табло написано. Вот видите, шторм очень сильный. У меня даже телефон сейчас вырывает из рук. Очень сильный ветер. Даже прогуливающих очень мало. Это уже самые отчаянные выходят. Море тоже все такое. Видите, какого серого цвета, такое все сбултыханное. Ну вот один закаленный северянин. Я уже тоже стал напчать. Для меня даже такая погода уже холодная. Вот этот ветер. Ой, что же это такое происходит-то? Вот телефон из рук аж выдирает. Очень порывистый, очень сильный ветер. Все, даже невозможно здесь находиться возле моря. Ухожу, сейчас лучше вам покажу на самокатах. Поезжу по набережной, покажу вам. Как всегда, рубрику по Анапе на самокате. Ну а что, вот видите, море не дает к себе подойти. Оно лучше и не надо его тревожить. А песок, видите, как пересыпает полностью. Вот оно, видите, смотрите, прям поземка такая идет по песку. Вот. Все в капюшонах, все одеваются, извините уже, ну вот сколько мог море вам показал. Вон там даже группы идут, люди друг за дружкой, взявшие за руки, чтобы как воздушные шары никого не утащило. Ветер очень сильный, я что-то не припоминаю, чтобы такой ветер у нас был. Все, я уже ухожу отсюда. Выходим. Сейчас только отойдем, только от моря отойдем сейчас, и сразу будет тихо, спокойно. Ну, вот так вот. Вот здесь уже сразу тише, Буквально 100 метров отошел от моря и тихо, спокойно. Солнышко светит. Но вот море не пускает к себе. Очень сильный ветер. Ветер южный. До 20 метров в секунду. И температура 18 градусов. Видите, от моря. Только от моря отходишь. Сейчас отойдем, выйдем на Пионерский проспект. Возьму самокат. Там уже температура будет 21 градус. 22. Вот видите, разница какая. Ну, как в песне. Ветер с моря дул. Самолеты летают у нас. Но аэропорт у нас не открыли еще, не было официально. Но взлет самолеты делают. С аэропорта взлетают. Не знаю, что это за самолет. Даже до сюда доходит ветерочек. Посмотрите, как все гнет. Кустарники. Вот, чем дальше от моря, тем уже веселее. Вот, глядишки в шортах идут. В маечках. Погода сегодня соответствующая. Вы северянин, наверное, нет? Не севера? Почти. А, почти, понял, угадал. Вот такси такой, электромобильчик. Довозит. Многие пешочком идут, многие на электромобиле.
проходит. Видите, как все тепло одеты, с капюшончиками. Ветер очень сильный. Я тоже вот не так мороз переношу, вот как вот ветер вообще не могу переносить. Вон он, самолет полетел. Да, похоже, военный какой-то. Такой большой очень. Слева нас детский пансионат. Заезда нет пока, все тихо, спокойно здесь у них. Летом с июня месяца начинается заезд. А небо какое сегодня красивое. Смотрите, как художник нарисовал прям, да, кисточками. Вот сами полосы такие идут. А над Анапой все чистое небо, совершенно чистое. Солнечный день такой, но вот ветер, конечно, нам испортил весь денечек. Сейчас бы люди позагорали, покупались, но вот из-за ветра так просто погуляют. Такой воскресный денечек теплый, хороший, но вот ветер не дает к морю подойти. Все зелено, все цветет. Уже по Пионерскому проспекту розы, большие такие бутоны раскрылись. Сейчас вам подойду, покажу их. Вот такая погода. Ох, какой ветер. Он прямо у меня аж телефон из рук вырывает. Порывистый такой. Вот здесь тоже Пионерский проспект уже начинается. Только видите, здесь зона такая для пешеходов. Вот здесь вообще на лес похоже, да? С елками и все. Здесь пешеходный переход. Да, здесь будьте осторожны, светофор не работает. Но по правилам дорожного движения должны все пропустить. Здесь выходим на велодорожку. Вот она, велодорожечка. И сейчас я вам розы покажу. Розы уже распустились. Я имею в виду на велодорожке. Вот когда едешь и любуешься здесь розами. Вот они вот. Сейчас подойду поближе. Вот они, посмотрите. Такие бутончики уже, да? Вот. Вот, розы уже пошли. Кто сейчас приедет в гости в Анапу, будет наслаждаться южными розами такими. А посмотрите, смотрите, какая красота. Вот у меня таких нет, конечно, да, вот двухцветных. Ой, просто обожаю цветы. А вот желтая, посмотрите, какая красавица раскрылась. Посмотрите, да, ну это же просто чудо. Добрые ручки, кто ухаживает за ними. Молодцы какие, люди любят цветы. Вот сейчас пройду вам, покажу. Вот здесь вот, я не знаю, какой-то кустарник. А вот они, розы, да, сразу начинаются. Посмотрите. Ай, какая красота. А запах какой стоит. Ох. Посмотрите, вот еще розочка. Вот так вот все благоухает розами. Всем горячий и солнечный привет из Анапы. Анапа ждет гостей своих. Приезжайте, будете наслаждаться цветочками, цветущей природой. Всего доброго всем. Пока-пока. До новых встреч. Приятного просмотра всем.